И снова, что творит Петр Александрович? Вы нам покажете этого сударя? Как вы считаете, там кило, 2 кило, 3 кило, 3, 4? Пятачок, короче. Покажи, Петь. Пятак, смотрите. 1, 2, 3. Вот. И опять Техас 4. Слушай, ну да, крупные вообще не берет приманки. Не берет. Покажи приманку. Приманку покажи. Вот он. Вот в таком цвете. Все.